Нет, никто не боится. Наоборот, мы быстрее хотим посмотреть, что это такое. Красота какая. Вот такой сегодня аппарат установили. Топочка достаточно объемная. Колосники подвижные. В этой же печи теплообменник стоит. И духовой шкаф. Достаточно интересное решение с теплообменником. Здесь открытый расширительный бак для нагрева воды. И в нем закрытый теплообменник для системы отопления. И обвязка уже встроенная. Насос Grundfos.